Китайский мотор Ханкай. 3,5 объем. Лодка 2,60 длиной. Один пассажир. Река Ока. Медленно, но верно. Короче, нихуя он не едет. Только по болотам нахуй. Течение большое, весна. Для него-то как бы нормально. Саяны поплыл. Сейчас получше пошел с большого течения. Здесь шевера, течение посильнее. Сейчас хочет по течению. Плывут вон всякие палки, бревна. Как бы винт бы не ухуярил. Лодка называется Лоцман. Я думал, ты веслами хочешь помогать. Я думал, ты веслами хочешь помогать.